Ну что, друзья, всем привет! Дожили мы до новой растущей луны. Вот так сегодня она выглядит. Правда, осложняет несколько туманка определенная. Сегодня с утра шли дожди, потом как-то прояснилось все, но к вечеру вот опять все подзатянуло вот такой туманкой. И поэтому не особо четко видно. Но луна сегодня видна уже второй день. Сегодня 1 июня. Всех поздравляю с праздником, Всемирным праздником защиты детей. Вот такая вот у нас сегодня красавица. Можем наблюдать серп луны. Восход луны сегодня был в 5:24. Растущая луна идет. Закат в 22:27. Но освещенность всего лишь навсего 3%. Вот еще не знаю, насколько мне хватит аккумулятора. Не заряжал сегодня я свой аппарат. И поэтому боюсь, что съемки будут у нас недолгие. Ну, знаете, сегодня особо здесь и рассматривать-то нечего. Еще заедает мошка и комар. Пошел достаточно такой серьезный, злобный. Просто невозможно находиться на улице. И ни одни средства что-то не спасают. Просто съедает. Вот такая у нас 3% луна на сегодня. Как обычно, при просмотре моего ролика по поводу луны, всех прошу писать обязательно комментарий, может быть, рассказать какие-то интересные истории, связанные, интересные, загадочные даже истории, связанные с луной, которые у вас были. Так, коротко, хотя бы набросайте, вместе обсудим, поговорим. Пусть будут эти истории не какие-то там мистические, вообще просто необычные. Ну, мало ли что такого необычного хотели бы вы поделиться со мной и с моими зрителями, с моими подписчиками. Всем огромное спасибо, кто меня поддерживает. Также пишет комментарии, ставит лайки. Заходите, новые зрители. Обязательно подписывайтесь. Впереди у нас будет много чего интересного. Вот уже, может быть, в эти выходные планирую попробовать поснимать Юпитер, поснимать Сатурн. Ну, Юпитер не знаю, кстати говоря, Сатурн точно, если получится, будет. Восход у него уже где-то половина первого ночи получается там. Ну, в принципе, до утра можно еще что-то поснимать. А на утренней зорьке можно поснимать и Венеру. Попробовать. Вот побрызгался я всеми возможными репеллентами, но ничего не спасает. Просто съедает. Мошка просто съедает, друзья. Такая злобная. Сидит вот даже на экране мошка. Ну, еще, конечно, не стемнело, достаточно светло. Может быть, и луна так вот плохо просматривается у нас. Но на самом деле вот туманка. Она просто очень сильная туманка стоит. И висит облако над луной непосредственно. Боюсь, что сейчас скроет совсем ее. Вот видите, какая рябь идет. Так что не совсем сегодня удачные у нас съемки. Давайте отдалимся от нее чуть-чуть подальше. Посмотрим, как она выглядит над городом. Вот такая вот красавица там вдали у нас висит. Прямо над крышей вот этого фактически заброшенного дома. Да, кстати говоря, взял я с собой сегодня анемометр. Вот такой вот приборчик. У нас абсолютный штиль показывает. Температура у нас сейчас, можете видеть, 23,8. И движение воздуха 0. Просто штиль. Поэтому еще и комар съедает. Просто съедает. Ну, вот так. Решил тоже замерять скорость ветра. В любом случае, как бы разнообразить немножечко свои ролики. Что-то такого, может быть, интересного показывать дополнительно. Какие-то исследования проводить. В общем, все впереди будет. Много чего интересного. Давайте еще раз приблизимся к ней. Вот такой серп луны можем наблюдать сегодня. Смотрите, еле-еле. Ну, 3% есть 3%.
расплывается. До этого не снимал, просто почему? Ну, потому что были дожди, было пасмурно, вот и все. Время было, возможность была снимать, но просто дожди нас залили в Воронежской области. Ну да, Луну не было видно, конечно же, определенное время, понятно. Так, вот видите, даже фокус не срабатывает, начинает все расплываться. Такая вот ерунда получается у нас. Ну вот так как-то к концу ролика. Ну там все больше и больше подходит облака, и ничего не получается дальше по съемкам. Начинаем приближаться, все плывет. Вот абсолютно все плывет. Никак не хочет нам сегодня Луна с вами попозировать. Видите, что есть. Все, уже выставил все режимы всевозможные. Но ну вот никак. Все очень расплывчиво. Так вот немножечко издалека, друзья. Потому что приближаюсь, сами видите, что творится. Такая туманка. Ну давайте еще попробую поближе. Все, больше не будем стараться. В конце ролика хотя бы чуть-чуть полюбуемся нашей красавицей Луной. Будет постепенно увеличиваться. Ну там погодка вроде бы обещают нам достаточно хорошую. И будем надеяться, что рассмотрим в июне месяце мы Луну очень хорошо. Ну и еще кое-чего будет, как я сказал, достаточно много интересного. Вот такой у нас сегодня получился ролик. Давайте буду заканчивать. Мимашка уже тут съела просто. Всем огромное спасибо, кто досмотрел до конца. Пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Впереди у нас будет много чего интересного, как всегда.